Всем привет! И сегодня у нас с вами очередная распаковочка. По конвертику многие из вас узнали фирму Ugreen. Да, на самом деле здесь у нас кабель от Ugreen. У меня уже был на распаковке кабелечек Ugreen для зарядки. Это кабелечек аудио. И, по-моему, даже от того же продавца. Это официальный продавец от фирмы-изготовителя. Кабелечки Ugreen на самом деле шикарные. Поэтому, когда мне понадобился аудиокабель, я долго не раздумывал. Я сразу выбрал кабель Ugreen. На самом деле, очень шикарные кабелечки, где полностью все соответствует. И диаметр жил, и качество. В общем, что долго рассказывать. Качество, но есть качество. Давайте лучше откроем и посмотрим на него. Можете внимательно прочитать. Стерео-аудиокабель для MP3 плееров, ноутбуков, компьютеров, ну и тому подобное. Оксиген-фри, то есть бескислородная медь. И вот наш кабелечек. Там еще вложена была такая бумажечка. Group Limited. Group. Тут тоже у нас все запечатано. Блин, тяжеленький-то, вы знаете. Я уже настолько привык к этим дешевым китайским проводам, которые как пушиночки. Но это реально весит. Хорошая мягенькая оплетка, изоляция. Посмотрите на эту красоту. 24 карата. Золотое покрытие коннекторов. Кстати, все может быть на самом деле. Вполне возможно, что контакты эти действительно позолоченные. По крайней мере, по внешнему виду очень похоже. Не, ну реально приятно взять в руки. Ugreen, чтобы не царапались, оно обернуто. Красный, белый, все так здорово. Такой кабелечек. Можно подключить мобильный телефон к усилителю, но в данном случае я его купил для своих колонок. У меня родной кабелек уже начал выделываться, но он изначально был не очень хорошего качества, хотя колонки хорошие. Но на проводе они сэкономили. Давайте проверим целостность жил. Минус есть. Тут все отлично. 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 Ну, тут, естественно, ничего нету. То есть жилочки все целые. Все здорово. Осталось проверить его длину. Должно быть 1,5 метра. Так, как они их считают, не знаю. 50. Метр. И 1,5. Даже чуть длиннее. Длина соответствует. Продавец молодец, не обманул. Естественно, это официальный представитель фирмы Ugreen. Так что очень рекомендую, если вам нужны вот такие провода, такой кабель. Напоминаю, что там до 5 метров. Там есть и метр, 1,5 метра, 2 метра, 3 метра, 4 и, по-моему, 5. Ну, 5 точно есть. Так что выходите, смотрите, покупайте. Ссылочка в описании. Провод вот такой проверенный. Это действительно проверенные кабелечки. Это уже не первый у меня кабель. Поэтому я знаю, что это такое. Ссылочка в описании. Всем пока. До новых встреч.